патруль. Прошло минута примерно, подъезжает ко мне на мигалках, Подъезжают ко мне полиция и бордер э, Так они там, я не помню, как точно они называются. Ну, короче, подальцы и полицейские. Процедура очень простая. Он типа, они, они останов... ну, выходят, у меня еще нож, они мне сразу оружие, присоединяют, хочется ничего не понял, не Я говорю, типа, я не разговаривал. Я не говорю на русском, я говорю только типа, на русском и украинском на английском. Они мне говорят, окей, типа, типа дракс, ганс, там, типа, оружие, там вот вся хрень, когда есть, говорю, нож. Они говорят, ложи нож типа на капот. Доставай полностью все, я достал все вещи, которые у меня есть. У меня был кошелек, ну, типа там, сколько, 500 гривен было, потом забранник задра... э, мой, телефон, один телефон, второй телефон, карта я пользовался на телефоне, у меня, у меня iPhone 11, второй телефон на меня Xiaomi был, ну, и он у меня сел полностью, и я за... на него заряд где-то посеял, я так понял, где-то выпало у меня с кармашек, и в итоге у меня сел я не пользовался потому что я планировал его взять как дополнительный, если iPhone 7. Плюс у меня банка была на десятку, полностью заряженная, мне не хватило двух зарядов для того, чтобы дойти до точки. Потом было уже полностью все. Там одноразки купил, чисто вообще не курю, ну, что-то захотелось, короче, в дорогу взял себе Все забрали они ну, вещи свои соответственно выложил они говорят тебе не холодно ты футбол я говорю давайте э, чувак не снял свою посту э, с которой они типа ну полицейскую а, я ему хочу сказать что типа там не за футбол по путь кухов одевать он мне говорит да я говорю нет мне не холодно ну, типа он мне говорит окей э, посмотрели полностью менты отписали ну полиция описала полностью ну, один патруль я так и не понял здесь, не ты, кто из типа, типа, них менты кто по типа он форму плюс минус одинаковая синяя такая форма и плюс плашки боку чтобы... они мне говорят типа поехали будет показывать где-то переходит я им говорю типа мы едем а я говорю вот вы, если вы меня хотите сдать э, ну типа назад я сейчас на ходу не а не смеются говорят нет. нет" после того, как ты типа сказал, что ты просишь у нас, ну, типа, ты хочешь, ты убежал от войны, то все ок. А перед этим они мне просили на камеру, чтобы ты типа не включили вводили камеру и просили назвать имя фамилию. и сказать, что я типа, переселся пересел за границу и хочу типа попросить у них типа убежище. Они мне везут из границы, я говорю, что мне типа надо делать? Показываю, а оказывается, там есть путь вдоль границы, есть дорога. Я так понял, ту дорогу, которую я перебегал, то эта дорога чисто типа, по Они прямо на машине подъехали к той точке, где я перебегал. Они забрали, хотели снять мою костюм, они орали, мне говорят, кофту, типа как план говорит, видно ее издалека. Я говорю, ну да, на той стороне я боялся, что типа, мы подъедем и увидим наши погранцы, в итоге никого там типа тоже не было, получается. Они меня сфоткали прямо из за этой косты и пойди к себе в участок. Начали, короче, я зашел в участок, сразу же мне привели в какой-то кабинет, они начали типа опять осмотр, полностью осматривают всю э, рассматривать полностью всего, банают Находят у меня еще в кошельке доллар. У меня был один доллар, типа, чисто как сувенир, я с собой его по постоянно, и они мне говорят, типа, а как так получилось, что полицейские, типа, не описали у тебя доллар? И я говорю, я не знаю, это не имеет проблем. Они говорят, тут есть. Забрали у меня паспорт, телефон, отдали все остальные вещи. в Примерно в 10 часов я зашел в хату. Я захожу в хату. Ну, как там тут типа комната, без решеток, без ничего. Душ, э, э, душ, кухня и койки. Коек э, очень много. И сидит там человек 13 наших. С Украины, всех, кто пересекал. И этот тип, по которым я был, э, тоже типа, Это получается как э, районная получается. Вот, меня принимала типа, э, ПГТ, или как там сельская полиция и они всех свозят в одну районную привезли полностью все типа говорят все и я говорю во сколько они потом говорят мы типа будем вести после этого